Всем привет, ребят, хотел бы спросить совета. Появился звук при переключении передачи с драйва на заднюю, ну и туда и обратно, соответственно. Вот особенно проявляется при нагрузках. Вот сейчас есть небольшой подъем, я хочу продемонстрировать. То есть сейчас у нас стоим на драйве, да, сейчас повернем мы налево, переключаем на заднюю. Вот такой звук, надеюсь, было слышно. Сейчас, может быть, с окна. Сейчас обратно включаем с драйва с драйва на заднюю. Даем назад. Задний на драйв. И опять на заднюю. Надеюсь, на видео было слышно, но этот звук порой бывает даже еще сильнее, чем сейчас. Не имеет значения, руль влево или вправо. Вот такая херня, ребят. Кто знает, подскажите, буду весьма признателен.